Яко пастух убежит шестов Израиль, побежни стопами, гонителя фараона, видя потопляемо, Богу победою песнею пияше. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, ныне приступи, хас грешный, обремененный к Тебе, владыце Богу моему, не смея же взирать и на небо, токмо молюся глаголя, дашь мне, Господи, ум, да плачуся дел моих горько. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, о горе мне грешному, паче всех человек окаянен есмь, покаяние несть во мне, дашь мне, Господи, слезы, да плачуся дел моих горько. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, безумнее окаяние человече, в лености время губиши, по мысли житие Твое, обратися ко Господу Богу и плачися о делях Твоих горько. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Мати Божия пречистая, возри на мя грешного, и от сети дьяволи избави мя, и на путь покаяния настави мя, да плачуся дел моих горько. Несвят я, Боже ты, Господи, Боже мой, вознеси рог верных твоих, Боже, и утверди меня на стакамени исповедания Твоего. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, внегда поставлены будут престоли на судище страшнем, тогда всех человек дела обличатся, горе тому будет грешным в муку отсылаемым, и то ведущей душе моя покайся от злых дел твоих. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Праведницы возрадуются, а грешни восплачутся, тогда никто же возможет помощи нам, но дела наши осудят нас, тем же прежде конца покайся от злых дел твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, увы мне великогрешному, и же делай мыслями осквернився, ни капли слез имею от жестосердия, ныне возникни от земли душе моей, покайся от злых дел твоих, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Се взывает, Госпоже, Сын Твой, поучает нас на доброе, аз же грешный добра всегда бегаю, но Ты, милостивая, помилуй мя, да покаюся от злых моих дел». Помышляю день страшный, плачусь о деяний моих лукавых, как отвечаю бессмертному царю, или коим дерзновением возрю на судью блудный ас, благоутробный отче, сын единородный, души святый, помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков, аминь. Связан многими ныне пленницами грехов, и содержим лютыми страстями и бедами, к Тебе прибегаю моему спасению и вопию, помози мне, Дева, Мати Божия. Христос моя сила, Бог и Господь, честная церковь, многолепно поизывающий, по смыслу чистого Господи празднующий. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, широк путь здей угодный сласти творите, но горько будет в последний день, и когда душа от тела разлучатися будет, блюдися от всех человечи, царствия ради Божия. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, почто у Бога го обидиши, мзду наемничу удерживаеши, брата твоего не любиши, блуды гордость гониши, остави убо сия душе моя и покайся, царствия ради Божия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, безумный человече, доколе углебаешь, яко пчела, собирающий богатство Твое, вскоре бо погибнет, яко прах и пепел, но более взыщи Царствия Божия. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Госпоже Богородице, помилуй мя грешного, и в добродетели укрепи, и соблюди мя, да наглая смерть не похитит мя неготового, и доведи мя, Дева, Царствия Божия. Божиим светом Твоим блаже, утренничайте души, любовь озари, молюся, вся видите слове Божий, истинного Бога, от мрака греховного взывающа. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, воспомини окаянный человече, как лжам, клеветам, разбою, немощим, лютым зверем грехов ради порабощен еси, душе моя грешная, то голи восхотела еси. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, трепещут ми уди, всеми бо сотворих вину, очима взирая, ушима слыша, языком злая глаголей, всего себе гиене предаяй, душе моя грешная, сего ли восхотела еси.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, блудника и разбойника, кающийся, приял еси спаси, азже един лености и греховной отягчихся, и злым делом поработихся, душе моя грешная сиголи восхотела еси, и ныне присно и во веки веков, аминь. Дивная и скорая помощница всем человеком, Мати Божия, помози мне недостойному, душа бо моя грешная, того восхоти. Житие свое море, возлезаемое зряло паси волею, к тихому пристанищу твоему притекло пьюти, возведет ли живот мой много милости тебе. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, житие на земле блудно пожих и душу во тьму предах. Ныне убо молю тебя, милостивый владыко, свободи мя от работы сия вражия, и дашь мне разум творить и волю твою. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, кто творит такова, яко же аз, яко же бо свинья лежит в колу, тако и аз греху служу. Но ты, Господи, исторгни мя от гнуса сего, и дашь мне сердце творить и заповеди твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, воспряни укаянный человечек Богу, воспомянув своя согрешение, припадок о Творцу слезя из теня, той же, яко милосерд, даст и ум знать и волю свою. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Богородица Дева, от видимого и невидимого зла сохрани мя пречистая, и прими молитву моя и донеси я Сыну Твоему, да даст мне ум творить и волю свою». Душе моя, почто грехами богатейши, почто волю дьяволю творишь, и в часом надежду полагаешь, пристань от сих и обратися к Богу с плачем зовущи. Милосерди, Господи, помилуй мя грешного. Помысли душе моя, горький час смерти и страшный суд Творца Твоего и Бога. Ангели Богрозней поймут тебя душе и вечный огонь ведут. Оба прежде смерти покайся вопиющи, Господи, помилуй мя грешного. Просодательно улопечься дело ангел, преподобный он таком халдеи заболяющие, веление Божие мучителя обещал упить, благословен еси Божий Отец наш. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, не надейся, душе моя, на тленное богатство и на неправедное собрание, вся бо сия невеси кому оставиши, но возопи, помилуй мя, Христе Боже, недостойного. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, не уповай, душе моя, на телесное здравие и на скоро мимоходящую красоту, видишь, бо яко сильнее млади умирают, но возопи, помилуй мя, Христе Боже, недостойного. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, воспомяни душе моя вечное житие, Царство Небесное, уготованное святым, и тьму кромешную, гнев Божий злым, и возопи, помилуй мя, Христе Божий, недостойного, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Припади душе моя к Божией Матери, и помолися той, есть бы скорая помощница кающимся, умолит Сына Христа Бога, и помилует мя недостойного». Из пламени преподобным росы источил еси, и праведного жертву водою попалил еси. Все утворивши Христе теплое же хотети, все превозносим во вся веки. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, как унимом плакать и всегда помышляя смерть, видих бы во гробе лежащая брата моего бесславно и безобразно, что обучаю и на что надеюся, токмо дашь мне, Господи, прежде конца покаяние. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, как унимом плакать и всегда помышляя смерть, видих бы во гробе лежащая брата моего, бесславно и безобразно, что обучаю и на что надеюся, токмо дашь мне, Господи, прежде конца покаяние. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, верую, яко приедешь и судите живых и мертвых, и все во своем чину станут, старые младие, владыки князи, девы и священницы, где обрящуся аза, сего ради вопию дашь мне, Господи, прежде конца покаяние. И ныне присно и во веки веков, аминь, пречистой Богородице, прими недостойную молитву мою и сохрани меня от наглой смерти и даруй мне прежде конца покаяние. Бога человека невозможно видеть, на него же ни свечья, ни сизирати, тобой же все часы явися человеку,
Слово воплощено, Его же величающе, с небесными вои Тя ублажаем. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, ныне к вам прибегаю, ангели, архангели, вся небесные силы, у престола Божия стоящие, молитесь око Творцу своему, да избавит душу мою от муки вечной я. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, ныне плачуся к вам, святые патриарси, цари, пророцы, апостоли, святители, и все избрание Христовы, помозите мне на суде, да спасет душу мою от силы вражия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Ныне к вам воздежу руцы, святые мученицы, пустынницы, девственницы, праведницы и все святые, молящиеся ко Господу за весь мир, да помилует меня в час смерти моей я. И ныне присно и во веки веков. Аминь. Мати Божия, помози мне на те сильни надеющемуся, умоли Сына Своего, да поставит меня недостойного одесную себе, егда сядет судья и живых, и мертвых. Аминь. Владыка Христе Божий, иже страстьми Твоими страсти моя исцеливый, и язвами Твоими язвы моя врачевавый, даруй мне много Тебе прегрешившему слезы умиления, сраствори моему телу от обоняния животворящего тела Твоего, и наслади душу мою Твоею честной кровью от горести, ею же мя сопротивник напои, возвыси мя ум к Тебе долу поникший, и возведи от пропасти погибели, яко не имам покаяния, не имам умиления, не имам слезы утешительные, возводящие чадо ко своему наследию, омрачихся умом в житейских страстях, не могу возреть и к Тебе в болезни, не могу согретися слезами я же к Тебе любви. Но, Владыко Господи Иисусе Христе, сокровище благих, даруй мне покаяние всецелое и сердце люботрудное во взыскание Твое, даруй мне благодать Твою, обнови во мне зраки Твоего образа, оставих Тя, не остави меня, изыди на взыскание мое, возведи к пажити Твоей, и сопричти мя овцам избранного Твоего стада, воспитай мя с ними от злака божественных Твоих таинств, молитвами пречистой Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь.